Напыление. Влажное нанесение или напыление используется при утеплении любых конструкций. При смачивании материала водой активизируется лигнин, содержащийся в древесных волокнах, который и выступает в качестве клея. Утеплитель крепко схватывается со всеми окружающими конструкциями из дерева, металла, бетона, кирпича, стекла и обволакивает все коммуникации, проходящие внутри конструкции, тем самым образует цельный и плотный бескровный слой утеплителя. При напылении на стену устанавливаются рамки для будущей конструкции, в данном случае металлические профили для гипсокартона. Оператор с помощью специальной форсунки напыляет изоляционный материал от рамки к рамке. Максимальная толщина слоя утеплителя может достигать 20 сантиметров. Сразу после напыления выступающий материал зачищается вровень с рамкой. В зависимости от температуры окружающей среды и влажности воздуха, материал высыхает через 5-7 дней. После полного высыхания утепленная стена закрывается плитами гипсокартона.